Добрый день, дорогие друзья! Мы продолжаем читать любимые книжки Алисы. И сегодня будет сказка о том, как важно, чтобы всегда везде был порядок и чтобы было чисто. Написал ее Корней Чуковский, и называется она «Федорино горе». Скачет сито по полям, а корыто по лугам. За лопатую метла вдоль по улице пошла. Топоры так и сыплются с горы. Испугалась коза, растопырила глаза. Что такое? Почему? Ничего я не пойму. Но как черная железная нога подбежала, поскакала кочерга. И помчались по улице ножи. И держи! И кастрюля на бегу закричала утюгу. Я бегу, удержаться не могу. Вот и чайник за кофейником бежит, тараторит, дребезжит. Утюги бегут, покрякивают, через лужи перескакивают. А за ними блюдца, дзынь-ля-ля. Вдоль по улице несутся, дзынь-ля-ля. На стаканы дзынь натыкаются, и стаканы дзынь разбиваются. И бежит, бренчит, стучит сковорода. Вы куда? А за нее вилки, рюмки да бутылки, чашки да ложки скачут по дорожке. Из окошка вывалился стол. И пошел. А на нем, как на лошади верхом, самоварище сидит и товарищам кричит. «Уходите! Бегите! Спасайтеся!» И в железную трубу «Бу-бу-бу! Бу-бу-бу!» А за ними вдоль забора скачет бабушка Федору. «Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Воротитесь домой!» Но ответила корыто. «На Федору я сердита!» И сказала кочерга. «И я Федоре не слуга!» А фарфоровые блюдца над Федорою смеются. Никогда не воротимся сюда. Тут Федорины коты расфуфырили хвосты, побежали во всю прыть, чтоб посуду воротить. Эй, вы глупые тарелки, что вы скачете, как белки? Вам ли бегать за воротами? С воробьями желторотыми вы в канаву упадете, вы утонете в болоте. Не ходите, погодите, воротитесь домой. Но тарелки вьются, а Федоре не даются. Лучше в поле пропадем, а к Федоре не пойдем. Мимо курица бежала и посуду видала. Пак-пак-пак, откуда? Вы откуда и куда? И ответила посуда. Было нам у бабы худо, не любила нас она, била нас она, запылила, закоптила, загубила нас она. Пак-пак-пак, жить вам было нелегко. Да, промолвил медный таз. Погляди-ка ты на нас, мы поломаны, побиты, мы помоями облиты. Загляни-ка ты в кадушку, ты увидишь там лягушку. Загляни-ка ты в ушат, тараканы там кишат. От того-то мы от бабы убежали, как от жабы, и гуляем по полям, по болотам, по лугам, а к неряхе за марахе не воротимся. И они побежали лесочком, поскакали по пням и по кочкам, а бедная баба одна. И плачет она, села бы баба за стол, да стол за ворота ушел. Сварила бы баба щи, да кастрюлю поди, поищи. И чашки уж, и стаканы. Остались одни тараканы. Ой, горе, Федоре, горе. А посуда вперед и вперед по полям, по болотам идет.
и чайник шепнул утюгу: «Я дальше идти не могу!» И заплакали блюдцы: «Не лучше ли вернуться?» И зарыдала корыто: «Увы, я разбита, разбита!» Но блюдо сказало: «Гляди, кто это там позади?» И видят за ними, из темного бора идет, ковыляет Федора. Но чудо случилось с ней, стала Федора добрей. Тихо за ними идет и тихую песню поет: «Ой, вы бедные сиротки мои, утюги и сковородки мои, вы подите-ка немытые домой, я водою вас умою ключевой, я почищу вас песочком, окачу вас кипяточком, и вы будете опять словно солнышко сиять. А поганых тараканов я повыведу, прусаков и пауков я повымету». И сказала скалка: «Мне Федору жалко». И сказала чашка: «Ах она, бедняжка!» И сказали блюдца: «Надо бы вернуться!» И сказали утюги: «Мы Федоре не враги!» Долго-долго целовала и ласкала их она, поливала, умывала, полоскала их она. Уж не буду я посуду обижать, буду-буду я посуду и любить, и уважать». Засмеялись и кастрюли, самовару подмигнули. «Ну, Федора, так и быть, рады мы тебя простить!» Полетели, зазвенели, так Федоре прямо в печь. Стали жарить, стали печь. Будут-будут у Федоры и блины, и пироги. А метла-то весела, заплясала, заиграла, замела, ни пылинки у Федоры не оставила. И обрадовались блюдца: «Дзинь-ля-ля, дзинь-ля-ля!» И танцуют, и смеются: «Дзинь-ля-ля, дзинь-ля-ля!» А на белой табуреточке, да на вышитой, смотри, салфеточке, самовар стоит, словно жар горит, и пыхтит, и на бабу поглядывает. «Я Федорушку прощаю, сладким чаем угощаю. Кушай, кушай, Федора Егоровна!» Вот такая замечательная сказка. А мы прощаемся с вами. Увидимся еще. Говорили совсем до свидания. До свидания. Вон туда посмотри и помаши. До свидания. До свидания.